Всем здоров, приехала к нам такая машина, Pajero вагон. Вот, уперлись или что-то куда-то заехали. Вот крыло помятое, кончик помятый крыла, капот нормально стоит. Стекло фары разбитое, бампер лопнутый в 3 местах, внизу лопнутый. Вот такая легкая работка. Ну, не сильно она легкая, но повозиться будет. Пластмасска толстая, тут разорванная. Тут лопнутая. Будем все паять. Пластмасс попаяем, крыло отрихтуем, покрасим. Половину или может все. Бампер, я думаю, половинку покрасим, фару снимем. Стекло поменяем. Отдельно стекла продаются, есть. И посмотрим под бампером какие-то направляйки, может что-то подтянуть. Ну вот такая небольшая работка. Будем начинать делать. Так, раскидали мы машинку. Ну, посмотрели внутри повреждения. Внутри повреждений никаких нету. Ну, тут и удара-то того было, как бы где-то уперлись, да и все. Телевизор целый. Панель передняя, рамка тоже целая. Может, тут уголочек немножко подогнулся, подтянуть. Ну и вот этот выкрутился, типа. Ну, это усилитель бампера идет. Только не алюминиевый, какой-то железный. Типа заводской. Вернее, заводской, а как бы цельно вареный он, что ли. Не знаю. Вот тут посмотреть. Ну да, он вроде бы как с лонжеронами цельно вареный. Ну, нафиг он не надо. Тут кончик подогнутый, немножко подвернуть его, потому что тут цепляет уже при повороте практически борзовик за колесо. Вот, тут никакой работы не надо. Вот у нас кончик заломало. Тут излом такой пошел. Кончик надо отстучать, выровнять. Направляющая пластмасска тоже целая. В принципе, хорошо. Вот тут излом пошел. Такой хороший. Тут изломало, тут помяло крыло. То есть это все выровняется, накладкой закроется. Крыло, в общем, поделать надо. Ну, фару попаять и пластмасски все попаять. То есть накладка крыла вот такая вот. Она тоже там подразорвала ее. Будем ее паять. Вот. Тут ее разорвало. Потом тут порвало ее. То же самое. Пропаяем. Что хочу сказать, ну, все это знают, это как бы не секрет, но повторюсь немножко. На каждой пластмасске есть тип пластика, с которого сделана эта пластмасска, надписи. То есть где-то на каких-то местах все равно есть. Вот на это я уже рассматривал. На этой пластмасске вот тип пластика. Вот такая вот табличка, короче, есть. Вот табличка. Тип пластика. Ну, тут плохо видно. Вот ПП, короче. Пластик ПП. Вот он. Просто вот покрашено, плохо видно. Вот. Фара тоже самое у нас пострадала. Как бы не... Ну, хорошо так пострадала. Тут угол отломанный. Этот кусочек откуда-то вывалился. Где-то с фары. А вот с этого места вот вырванный. Где-то он как-то тут стоит. Тут надо попаять, короче. Это передняя... Вернее, это часть фары, где фара заканчивается, где идет решетка. Тут такой кусочек обломок остался. Я смотрел на машине. Получается, то же самое, этот обломок остался вот на швеллере. Его надо открутить и тоже к фаре припаять. То есть должно быть и такое ухо от фары идти и прикручивается к швеллеру, там, к усилителю этому. Вот она цельная, литое. У нас тут кусок уха остался тут. Получается, на фаре оторвалось. То есть на фаре то же самое есть тип пластика. Можно посмотреть. И надписи. Кстати, стекло под замену. Да, попробуем, расклеим фару. Уберем стекло. Закажем новое стекло. И на фаре то же самое есть тип пластика. Вот тут вверху написаны ПП. Тоже ПП пластик. ПЦ, ПП, ну, это линза, может, или какая-то вторая часть, может, внутренняя там с другого. Ну, по-простому
По-простому можно с этой части вырезать, допустим, полосочку пластика и спаять этот корпус. С этого корпуса можно полосочку вырезать, спаять тут. Ну, это по колхозному, как говорится. А вообще продаются специальные электроды, тоненькие, пластмассовые. И просто мы берем паяльной станции, их впаиваем ее. Там ПЦ, ПП, ПЦ, ППС, АБС, там разные все виды пластика. Вот. И теми электродами проще паять. Кстати, у нас еще бампер пострадал тут тоже. Пробило его. Вот. Видно, усилителем, углом ударило, порвало бампер. Вот тут лопнул бампер, то же самое спаяем. Тут в этом месте его разорвало. Придется попаять. Тут ухо оторвало от полукруга этого. Тут еще тоже ухо оторвало. Ну, короче, мелочь. Вот, покрасим этот кусочек. Паяльная станция у меня такая вот. Уже ее года, не знаю, наверное, года 2-3. Что-то я покупал около там 1100 или 1200 гривен. Вот, называется она Баку. Вот такая вот. Вот Баку 858. Вкл-выкл. Температура регулируется до 400 градусов. Обыкновенное сопло. Такое дует, паяет воздух. Все. Никаких проблем не было. В принципе, года 2 уже работает. Вопросов по ней нету. Ну вот возьмем электроды. И завтра, послезавтра начнем все это паять. Попаяем, отровняем крыло. И в принципе можно будет начинать уже красить его. Так, зачистили мы крылышко. Не знаю, вот этот угол согнулся жестко так. Я его, наверное, так не потяну. И тут кромка должна быть ровнее идти. Дело в том, что тут под за крылом усилитель идет. Может быть, пару точечек отсверлю, отровняю крыло, потом разогну усилитель и также пару точечек капну. Потому что с внутренней стороны такая штучка идет. Вот, усилители. Ну, жесткость какая-то идет. Я ее навряд ли вместе с крылом чутенько подогнул. Я лучше крыло четко подогну, а усилитель потом назад приварю, разогну его уже по крылу. Ну, по фаре. Естественно, надо фару поставить. И по фаре его вот выровнять. Этот кончик. Может и нет, но сейчас посмотрим. Но я думаю, что, наверное, просто так я его не разогну. Так, потырили мы крылышко. Тут небольшая вмятинка была, это еще старый прочес был, в принципе удара не было, ну вмялась немножко, краска потрескалась, расчистили, тут подровняли, оно тут нафиг не надо, честно говоря, там закрывается вот этой широкой накладкой, никто его не видит, это у него старый удар, вот накладкой чесанули, видно накладка сыграла, и почему-то там вмятинка была небольшая. Так, вот эту часть мы подсмотрели, подделали, вот уже почти ровненькая. Надо будет сейчас приложить, попаять пластик этот, накладочку приложить, посмотреть, может что-то поддавить еще, что-то подделать. И фару надо обязательно поставить, фару, потому что без фары, куда угол, туда-сюда, неизвестно, сколько его раскручивать, разравнивать. Ну так, почти ровненькая в принципе. Вот, под крылом был усилитель, пришлось его отсверлить. Вот такая вот планочка, вот усилитель. Она жесткая, не мог угол крыла вывернуть, развернуть, он был сильно завернутый сюда. Вот этот весь угол, потому что усилитель держит. Вот, снял усилитель, отсверлил. Сейчас мы выставим все, прикрутим. Усилитель придется, наверное, вот тут разогнуть немножко на изгибе. Ну, уже когда накладку поставим, фару поставим, это его не проблема. Разогнем, тут два вот отверстия. Сварка контактная, отсверлил. Вот так вот он вставляется. Вот сюда. Вот. Как он станет, потом назад, если что, его капнем точечками, это не проблема. Ну, он не давал разогнуть этот угол, жесткость, не мог я угол вывернуть. Все. То есть надо пластмассочку спаять, фару померить. Фара там должна в стекло прийти. Блин, фара стоит $250-300. $350 на 2007 года на такую машину. То есть попробуем как бы стеклышко поменять.
как-то людям помочь в плане бюджетном, чтобы им вышло как-то подешевле этот весь ремонт. Потому что каждая авария это всегда попадание на деньги. Хочет и не хочет, нравится, не нравится. Ну, попробуем поменять стекло. Так, попаяли мы, значит, бампер попаяли, накладку на крыло пластиковую и противотуманную фару спаяли. Значит, станция у меня вот такая вот паяльная, Баку 858L. Уже пару лет работает. В принципе, нормально паяет. Что хотелось бы сказать по пайке. Значит, взяли мы вот такие электроды, набрали, купили наборы электродов, то есть разного типа, для разных типов пластика, ПП и ПДМ, ПП, просто ПП, ЕП, АБС, там, ПБТ, GF. То есть на каждой детали пластиковой, пластмассовой детали есть состав пластика, пишут какой, то есть или там ПП, ЕП, или ПП, или ЕПДМ. То есть для того, чтобы паять эти детали пластиковые, надо найти табличку. Ну вот смотрите, например, сейчас покажу, вот бампер, допустим, бампера, вот в этом месте находится вот состав пластика ПП плюс ЕП. Это состав пластика, то есть, соответственно, мы берем электрод ПП плюс ЕП, ищем, вот у нас он, ну, вот я откусывал от него, вот ПП плюс ЕП, все, берем эти прутки и прутками паем бампер. Это то же самое, ну, есть там на внутренней стороне, сейчас покажу, вот название пластика, вот он, ПП вот плюс ЕП. То же самое, как и бампер, состав пластика. То есть эту штучку мы тоже паяем этим пластиком. Вот, разобрали когда бамперы, на туманках отломались все уши. Ну, я когда заказывал, я ее просил там, положить еще электрод такого плана. Вот внизу написано состав ПБТ ASA GF30. Ну, не знаю, какой-то... Такого она не прислала конкретно, вот ПБТ плюс GF прислала электроды. То есть я попробовал этими электродами, пропаяли мы 4 уха, все крепко держится, хорошо пропаялось. То есть я проложил электрод с этой стороны, проложил сюда, заложил, с внутренней стороны, ну, по кругу его практически везде проложил, может не супер красиво, ну там красоты не надо. Главное, чтобы плоскость была нормально прилегала и все. Ну, можно подточить немножко под обработку. Все, 4 уха припаяли. Крепко, хорошо, отлично все держатся уши эти. Туманка готова. Что хотелось бы... вот фару мы расклеили. Нашли новое бэушное стекло, нашли такого плана. Расклеили фару, значит, купил я вот такую вот ленту, ну, как-то клей герметик или герметик, не знаю, как он там называется, вот такой вот такой идет вот такого плана, он как колбаска идет, такой герметик для фар специальный вот этот. То есть мы выковырили с этих, ну, с проема этого, убрали старый весь герметик с корпуса фары, все проложили. Этот новый герметик проложили по кругу, полностью по всей фаре. Потом возьмем стекло, нагреем его, все это приложим и сложим, просто поменяем стекло фары. Пару нюансов по пайке бамперов, допустим, смотрите, что я хочу сказать. Электроды идут двух видов, не двух, но форма электродов идет разная. То есть есть вот, допустим, треугольная форма вот такая вот. Вот такой треугольничек есть, просто шинки такие широкие. То есть бампера, пластик, если у вас трещина полностью насквозь светится, то есть надо, я считаю, что нужно паять с двух сторон обязательно. С внутренней стороны пропаивать трещину и с наружной стороны пропаивать эту трещину, разрыв этого бампера. Потому что если вы внутренне пропаяете, снаружи не будете паять, трещина останется, будет играть, потом покрасите, может лопаться в том месте. То есть обязательно надо с двух сторон. Я думаю, что надо паять. Допустим, широкий электрод можно взять. Вот широкий электрод. Вот тут была насквозь трещина разрубанная. То есть можно взять по трещине широким электродом, снутри пройтись, а тут немножко подточить.
легонечко. Тут не принципиально, как бы, ну, не видно будет ничего. А с наружной стороны, вот с наружной стороны, вот если выйти, след остался, вот пайка была вот тут, вот так вот пропаяна. То есть взяли треугольник углом этим, ну, тоненькие узенькие электроды, прям по трещинке пропаяли его, заточили и все. Ну, тут шишка немножко еще была, подровняли, пластик чуть сняли. И все, тут тоже вот был разрыв насквозь узким электродиком. Смотри, можно широким, ну, смотря какие места. Тут тоже, допустим, снаружи мы узким прошли, вот тут разрыв полностью был. Вот это все разорвано. Сейчас вот оно крепкое, буквально его не сломаешь, ничего. Все держится. Тут тоже узким прошли с электродом, а с внутренней стороны широким заложили. Можно, допустим, шов идет, можно его поперечками стянуть не широким электродом, ну, это как кому нравится. Можно лучше пройтись, наверное, мне кажется, полностью. Сплошняком крепче будет. Никуда оно не денется, вот оно давится. Я его вминаю. Не лопается, не крепится. Ничего ему не будет, все отлично. Ну, вот такие нюансы по пайке. Сейчас мы наберем фару, соберем фару, наберем все это на машину, поставим, посмотрим все зазорчики, все выставим. И все, потом можно будет уже красить. Итак, народ, закончили мы джипа. Позавчера покрасили, сегодня собрали. Покрасили переднее крыло, молдинг пластиковые крыла и половинку бампера, вот эту вот часть. И поменяли мы стекло, бэушное стекло, разобрали фару, приклеили, поставили. Ну, вот так вот все получилось, все красиво. Тут зазорчик ровненький, выровняли все. Параллельно немножко крыло даванули. Тут угол был забитый, все сделали его. Тут все плотненько прилегает, вот везде по крылу. Ну, короче, такое приклеили скотчем тут. Короче, все так красиво. Все, машина в принципе готовая. Фара тоже сидит. Тут как углубление идет, тут немножко с фасочкой заподлицо. Тут то же самое, тут как углубление идет. Тут с фасочкой, тут заподлицо. Ну, практически отлично, можно сказать. Все, машина готова на взлет. Отдаем клиентам. Вот так вот. Цвет тоже, в принципе, красили в стык. Ну, свежая, понятно, но всегда будет отличаться. Ну, так, может быть, какую-то долю там. Ну, не всегда. Залазить на переднюю дверь тоже как бы смысла нету. Машина 2007 года. Залазить на капот и на дверь, ну, никто не будет. Ну, вот так вот все. Машина огонь. Люди забирают довольные. Все. Все, всем пока.